плохо. О, очень жаль. Я хочу один билет до Владивостока. На сегодня? Да, сегодня. Хорошо. Какой вагон? Лоск. Лоск. Это 4000. Спасибо. Пожалуйста. Привет. Привет. Я хочу билета до Владивостока. На сегодня? Да. Какой вагон? Купе. Купе. Хорошо. Это 1000 рублей. И виза? Привет. Здравствуйте. Я хочу вода и винегрет и кире. Хорошо. Привет. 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 Что ты хочешь? У вас есть банан? Нет. У нас нет. Здравствуйте, меня зовут Анна Лучарская. Как тебя зовут? Привет, меня зовут Кристина Рашманили. Как тебя зовут? Здравствуйте, меня зовут Дмитрий Маковский. Как ты? Я хорошо. Я не плохо. Нормально. Это хорошо. Отлично. Как тебя зовут? Меня зовут Элла Михайловна. Привет, Элла. Я люблю играть в футбол и ты? Очень вау. Футбол. Я люблю снимать фотограф. Не фотограф. Мы были в Екатеринбурге. Мы были в музее искусства. Это очень красиво. Фотограф. Мы были в церкви. Она большая и красивая. Деточка, как дела? Хорошо, и ты? Я очень хорошо. Ты думаешь, я хорошо? Давай украдем ее. Это жарко. Это почему не есть? Я не знаю. Я не знаю. Быстро, пожалуйста. Что случилось? У нас осталось сумку. Прости, что конкретно у вас украл? Джинсы, обувь, Все. Это очень плохо, очень плохо. Граждане, это полиция. Вы видели, что у-нибудь подозрительное? Да, она девочка есть футболка желтый и красав Джонни. И тоже одна девушка есть жакета, шорты, кроссовки белые и идет там. Там. Спасибо. Start. Добро пожаловать в Иркутск. Сегодня у нас экскурсия на природа озера. Балкон. Что это такое? Нет, это береза. Крокодилы. Что это? Это трава? Да? Да, хорошо. Что? Вам нужна операция. Медсестра? Спасибо. Назна каши и гора бори.
есть таблетки. Терминец 2 раз 1. Спасибо. Да. Пожалуйста. Анна. Привет. Я обошлась об сковородку. Медсестра, меня машина нет. Пожалуйста. Спасибо. До свидания. Я не могу дышать. У вас есть спрей? У меня не есть спрей.